Volkswagen Tiguan второго поколения есть еще один бесящий косяк. Спустя пару лет накладки на дверные ручки начинают скрипеть. Это скрипящие ручки. Причем эти ручки уже проклеены. И все равно они скрипят. Сейчас от этой проблемы мы будем избавляться. Я приобрел новые накладки на дверные ручки. Мы их сейчас поменяем и проверим, скрипят ли дверные ручки или нет. Здесь в накладке есть выемка. Туда мы и будем вставлять инструмент для снятия накладки. А в верхней части накладки я немножко наклеил ворсовой изолентой. Ну что, проверяем то, что получилось. Прощупываем ручечку. Вот, другое дело совсем. Гораздо приятней. А оригинальные номера накладок добавил в описание к ролику. А если ты хочешь узнать много интересного и полезного, подписывайся на наш канал Вагоголик. Там только польза.